Здравствуйте, электродвигатель промоэлектро Вставляю фирма МПСР 1,5 кВт на 3000 оборотов Однофазный Подключение электродвигателя Ставим табличку соответственно клемнику Тут на клемнике нарисованы буквы Вот Т2 Т1, вот тоже Т2, Т1, они сопоставимы Это Т2, Т1. Сопоставляем их и подключаем электродвигатель. Сейчас электродвигатель подключен на правое вращение. Показываем. Подключение электродвигателя производится на У1, У2. У2. Переставляем на левое вращение. Электродвигатель Харьковского завода Промэлектро. В принципе, отличается высоким качеством, хорошими подшипниками. Подшипники Словения у них. Мы продали, наша фирма МПСР, уже довольно-таки много этих электродвигателей. Отказов по подшипникам не было. В принципе, проблем с ними вообще не было. Кто покупал, только положительные отзывы. Так, снимаем конденсатор отсюда. Это у нас Z1, он подключен. И перемычку. Переключаем на левое вращение. Конденсаторы переставляем на Z2. Вот сюда. По схеме. Вот по схеме нарисовано. На левое вращение. Z2, U2. Это обозначение конденсатора. Две щерточки. Переставляем. Один провод. И второй. Здесь два рабочих конденсатора. Пусковых здесь нет, потому как эти электродвигатели Пусковой обмоткой не так, как китай. Китае. Так, конденсатор мы наживели. Теперь аечка осталась у нас здесь. забираем ставим перемычку на левое вращение на у 1 z 1 шайбочки гаечки закручиваем это все поджимаем гаечки здесь на 7, под головку на 7. Нажимаем, сильно не стараемся. Так, и подключаем его. В принципе, можно подключать по правильному, ну, как написано, у один, это вот, вот так. Но, как тут замкнуто, можно, в принципе, подключить и вот так. Разницы никакой не будет. левое вращение. Спасибо за внимание. Фирма МПСР. Звоните, всегда сделаем лучшее предложение.